Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики моего канала, с вами я, Баскил. В следующем видеоуроке мы будем накручивать себе друзей. Ну и давайте мы, наверное, приступим. Вот как вот видите, я нашел вот этот сайт. Надо будет написать накрутка подписчиков и лайков ВКонтакте. Я оставлю ссылочку в описании. Это будет вот так выглядеть. Мы переходим по сайту. Ну, я так уже сделан. У меня она есть. Там вы просто войдете, через что вы хотите накручивать. Можно через Одноклассники, через Контакт. Я буду через Контакт. Как это делать? Вот вы будете вот здесь, вы зайдете, у вас просто будет вот такая страница. Вы просто смотрите, вот, заработать у вас здесь написано. Вы нажимаете заработать. Можно тут ставить лайки, добавлять друзей, вставлять группы, но мы это по-быстрому все пройдем. Давайте начнем ставить лайки. Например, вот здесь на 4 мы заходим на него и просто лайкаем. Ух ты! Вот я пролайкал, выхожу и ничего не найдено. Но то, ребят, не отчаивайтесь, мы еще раз также захожу, вот, хочу, мне это понравилось, фотографии, я просто выхожу, и оба мне 3 дают. Теперь мы попробуем другое. За эти 3 балла мы можем накрутить себе одного друга. Как видите, у меня 312, я обновляю страницу, у меня 315, потому что я заработал еще 2 балла, или 3 там было. Теперь мы другое заработать, давайте вступать в группу. Вот, например, вот эта группа, я вступаю в эту группу, и мне дают за это 5 баллов. Так, также надо добавить друзья теперь. Ну, лучше, конечно, не надо, потому что там будет плохо идти, там вас подписчики кидать будут некоторые. Вот, и, например, добавить друзья, и мне дают за это 8 баллов. Заработать, теперь делать репосты. По поводу репостов я не знаю, как они делаются, я их делать не собираю, и теперь я просто нажимаю заработать. Что вы хотите? Лайки, участники группы, делать репосты или друзей. Ну, как это идет, я спортсмен, я хочу сильно каких подписчиков или друзей даже. Тут-то как вы хотите, чтобы название было, например, вот как вот здесь вот, например, вот, лайк не пэш. Ну, назову, по идее, лайкни мне там, пожалуйста, и пыры-пыры. А я, например, напишу здесь вот го в ДР. Ссылка за задание. Что вы накручиваете, надо скопировать. Например, вы ссылку на фотографию хотите. Заходите на фотографию и копируете. Также группа и страница. Я вот как накручиваю себе друзей, я просто нажимаю вот сюда, и вот он мой. Копирую свое, просто вхожу сюда и его вставляю. Вот он, это мой логин. Ну, не логин, а email или что-то. Здесь надо поставить не более 6-7, ну также можно подальше. Я поставлю как бы 8, мне может достаточно. И здесь нам нужно, сколько вы хотите себе друзей накрутить. Ну, это, конечно, надо смотреть по баллам. У меня 328 баллов. Я хочу себе, например, накрутить 40. У меня 320. Я могу себе еще поставить также 304, например. 372. Не могу. 301, 30. Ну вот, короче, просто себе накручиваю. А это тоже много. Ага. Вот. 302. Ой. И, например, поставлю еще пятерку 360 на много, 336 много и 31. Вот. Чтобы у вас получалось вот так вот, как вот по цифрам, вот тут, например, 328, вот тут 328. Это нельзя. Он у вас сразу там поймет, ага, накрутка. И все. И этот сайт заблокируется вам на, по-моему, на время там на месяц или на 2. Лучше накрутить вот так вот. И просто нажимаем заказать. Все, ваш успешно добавлен. Заказ вы можете увидеть в разделе «Мой кабинет». Он у вас самый первый. Нажимаем «Мой кабинет». И вот, цена будет оплаты, кто будет ко мне добавляться в друзья 8. И нужно, и осталось мне будут добавляться 40 друзей. Я могу это закрыть, но я не буду закрывать. И так что, вот, запомните пока что у меня
261 подписчик и 257 друзей. Как у меня все начнется, я продолжу. Вот как видите, друзья, у меня вот они, добавляются ко мне друзья. Я захожу, например, вот, подписчики, вот. Есть какая-то девушка, какая не хочет добавиться. Я ее добавлю, а вот этих я просто всех кидаю в подписчиков. И как вы помните, у меня было подписчиков 161, или там больше, поменьше. И вот еще один какой-то хмырь хочет мне добавиться. Я вот тоже кидаю, просто беру в подписчики. И все. Вот, ребят. Следующий урок я вам не рассказывать не буду. Там тоже почти на все будет про контактов. Сразу два таких же человека, сразу два хотят мне добавить одинаково. Но зачем я их буду одинаково, вот опять добавляется. Ну, ребят, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки, а не дизлайки. Спасибо, ребят, до свидания.